это третья часть. Вперед. Уже третья часть какой. Потому что мне какой-то наглый мужик звонит. Вот, железка. Не пойми какая, но мы ее сейчас бросим в прорубь. Это не железка. Ты не знаю, нет, что-то типа... Пошли, короче, дальше проходим. Что мы там все время ходим? Ну, это уже более-менее до кончища. Гораздо уже чище. Ладно, ну мы, по крайней мере, помимо костра уже Да, снимаем. мы сейчас еще никуда не уходим, ребят. Вот Мы снимаем еще обзор нашей базы. Да, ну и где мы все время будем костры разводить? Ну, если, конечно, оттуда мангал не сопрут. Да даже если сопрут. Да, там по-любому будем. Смотрите. О, батарейка! Интересно, сколько она тут уже, ребят, хранится? Ай, сейчас не видно вам. Покажи, какая. Да не знаю, какой-то Г-2000. Я знаю, да не очень старая на самом деле. Ну да, но она не очень старая, но она уже даже немножко подокислилась, ребят. Ну что, будем еще снимать тут или уже пойдем? Да я не знаю. Ну давай тут еще поснимаем. Ну, пошли куда-нибудь там придется. Вон там какой-то говна, может, его набрать. Да, мы сейчас, ребята, вам преувеличим, откуда мы. Кажется, Это что за хрень? это крутая штука. Это О, от тачки. Все, ребят, будем его... Грик, подержи сзади, а? Вот так. Давай Не, я принесу. Я не... Вот, смотрите, вот что это за хуйня. Грик, Это покажи. подголовник от тачки. А, подголовник. О, видите, какие мы короли? У нас теперь будет мягкий подголовник. Залетаем. Осталось только какой-нибудь... Это можно. Блин, вот вообще, видите, вообще небо чистый. Грик, серьезно, ни одного облака. Да, ну, вот уж какие-то хрени. Ну, да, две вещи тренируешь. Две. О, Грик. Деревяшка обкл... Да, ребят, еще беру доску. Вот нормально. Грик, нет, это дерьмо полнейшее. Да. Сейчас посмотрим, ребят. Я бегу на обзор. Проходим. Ты что, в землю воткнул? Да. Я понял, для чего она предназначена. Я понял. Понимаю только. Я пока в лес куда-нибудь пойду. Грик, погнали пока куда-нибудь в лес, что ли, сходим туда подальше. Он говорит, там какой-то... Что ты там делаешь? О, короли живут! Блин. Чтоб не упасть. У меня шпикало, не знаю. Чтобы не... Вот Гриха мангал укрепляет. Теперь... Да не, мы его по-любому будем переворачивать. Нет, не будем, Да нет, чтобы угле, ну там будет всякую... Нет, смотри, нужно убрать все вот так. Хоп, хоп, и суваем. Да, она только загрязнится, ну может мы там будем, ну когда будем жить, после этого, может быть, даже не будем, потом уже еще раз пожгли, вот во второй раз, когда мы уже пожгли, там ничего не убрали, первый, тогда мы уже будем, да? 150 на 50. Может не будем. Какие-то пацаны на велик, еп. Самара обнаглевшая. Кстати, я это видео, 3 видео выложу сегодня. Ну, хотя бы сами поймете, что мы их выложим в один день. Да, ну мы... Хотя не сегодня, конечно, а когда не будет лень, но... Нет, Да. я их выложу, я все части подряд выложу. Да, О, что это за хрень? А сегодня, наверное, даже не будем выкладывать. Не, я, может быть, и буду. Осторожно, там сейчас сосипается. О, и это тоже 4 минуты 30 Давай секунд. посмотрим еще какой-нибудь тут лук. Да, ну сейчас просто тут уже как... Ну вот тут я не понимаю, для чего была эта штука. Это какие-то кабели, типа. Вот тут много лута. О, что? А, это от алкоголя. Я думаю, это вот такая типа капсула, куда всякую кровь там складывают.
О, стеклышко, стеклышко, стеклышко. 149 рублей. Блин. Ну ты 148 рублей. Это 149 шучу, ребят. 149. Ну, говорит, ничего не получается бить. Как они не будут ладно. А ты бей, нормально. Это нормально. Гри. Стой. Не, мне звонят. Блядь, да кто... Извиняюсь. Алло. Давай, я сейчас подойду. Блин, да кто такой? Что за хрень? Давайте покачу дальше. Кто звонил-то? Ну все, короче, что, можем пока зачем? заснимем продолжение, потому что мы и так сегодня улучшили базу писец как. Следующее видео, наверное, будет только про улучшение базы. Да, кстати, мы хотим вам сообщить, летом выходить видео не будут. Ага. Выйдут Но под осенью. конец лета, может быть, у нас появится гоночная тележка. Я уже придумал, как ее сделать. Мгм. Есть Сложно идея. делать-то будет? А? Сложно делать будет. Да не знаю. Ну, в принципе, поворотный механизм.